Стартовали вместе со всей страной. 8 февраля в Буе состоялась лыжная гонка. Она проходила в рамках общероссийской акции «Лыжня России» и стала финальным мероприятием фестиваля зимних видов спорта «Буйская зима-2015». На лыжню на стадионе «Спартак» в воскресенье вышло около 200 официальных участников. Было проведено несколько заездов в разных возрастных категориях. Первыми на старт вышли участники vip гонки Лидировал в ней генеральный директор предприятия «Вариант-С» Сергей Крылов среди мужчин и заместитель директора школы номер два по учебно-воспитательной работе Наталья Зазуля среди женщин. Сергей Валентинович, который раз участвуете в этих гонках? Да не знаю, раз четвертый, пятый, наверное. Первый раз первое место? Да, первый раз. Ну, тут в отсутствии фаворитов, Игорь Александрович, реальных. Практикуете нужно спорт? Да, конечно. Ну, сейчас реже, конечно. Вот времени просто не хватает. Но, в принципе, стараюсь по возможности. Поздравляю вам с первым местом. Спасибо. Хода хорошая, лыжня хорошая, лыжи подготовлены хорошо. Сейчас дети в школе занимаются лыжами. У нас уроки спаренные поставлены специально, чтобы мы могли выйти на лыжню, на спортах на лыжню около питомника, где раньше занимались вторая школа. Дети ходят с удовольствием, правда не все. Мы постараемся приучать их постепенно к этому виду спорта. Я сама люблю, каждую зиму мы с детьми не, не по одному разу ходим в поход в лыжный со спортивной школой, с группами, с баскетболистами. Сами ходим с подругами. Первые места в своих возрастных группах завоевали Екатерина Букасова, детский сад номер один, Марина Калашникова, ВЧД, Маргарита Варенцова, школа номер два, Ольга Чупилова и П. Шаров. У мужчин лидировали Андрей Медведев, ПЧ-10, Сергей Хазов, школа номер девять и Александр Иванов. Среди ветеранов в тройке призеров Леонид Маричев, первое место, Анатолий Загаров, второе место и Валентин Сахаров, третье. Еще один представитель вариант С, один первое место, вы второе, Сергей. Сколько да. раз уже участвовали в этой гонке? Каждый год, кроме предыдущего. Там уже так обстоятельства сложились. Но мне очень нравится здесь участвовать. Просто поднимают дух, настроение. Ну и атмосфера такая сама задорная. Просто жалко пропускать такой день. Ну вообще сами Сергей, катаетесь на лыжах? Да, обязательно. А детям на лыжах еще рано, но с женой, да. С женой часто выезжаем, а с детьми только пока на ватрушке. Много ну, от вашего предприятия энтузиастов как человек 8 каждый раз. Ага. Бывает. Да, до 10. Вот, все рады. Надо, считаю, чаще всем выходить на лыжню. Бросать вредные привычки. Так. Вот. Вот, прекрасно себя чувствую. Погода позволяет. Всем боевлянам советую Вставать на лыжи, бросать, курить. Год уже седьмой или шестой, да, каждый год. Ага. Очень нравится. Вообще каждую зиму мы катаемся на лыжах, каждые выходные. Ну и, конечно, в таких соревнованиях всегда стараемся принимать участие. 37 лет на лыжах не стояла. Так что, ну, я стала как будто я тут у них все время стояла. Да. А почему решили принять участие в соревнованиях? Ну, мне нравится, я хожу на лыжах. Побед никаких, просто здоровый образ жизни. Ну, в детстве каталась просто так же, вот, ну, школьные соревнования и прочее, а потом уже в более возрасте, ну, когда дети стали подрастать, когда их надо было к чему-то приучать, чем-то занять. Вот. Успешно приучились? Да, дети приучились. Ну, к спорту. И, может быть, не к лыжам, но к спорту. Ну, когда служите, там у вас есть такие занятия на лыжах, физкультуры? Конечно, есть. Конечно, есть. Все есть. На лыжах катаетесь. На лыжах катаемся. катаемся Бронежелезно ну, мы не активно занимаемся, но стараемся поддерживать здоровье. Здоровье должно начинаться с рождения. Заниматься им надо с рождения, поэтому... Да, надо участвовать в таких акциях обязательно. В завершении заезда всем участникам и тем, кто за них болел, был предложен горячий чай. Поддержку соревнованиям оказала фирма «Вариант С». А праздничное настроение создали артисты социально-культурного центра «Луч». В завершении спортивного праздника все победители и призеры были награждены грамотами администрации города Буя и кубками.